Всем привет, мои дорогие друзья, подписчики и смотрящие. Когда я уходил со стоянки в прошлое воскресенье, позавчера, я обратил внимание, что от моторного отсека идет какой-то щелкающий звук. Открыл капот, начал прислушиваться. Звук идет сверху, то есть это и звук такой щелкающий, а не стучащий. Это клапанный звук. И я вот не совсем понимаю, что происходит. То ли это, вряд ли, конечно, за 20 тысяч там клапан какой-то разболтался. Тем более я еще и не помню, стучало ли оно раньше. На видео я не смог понять. Я сейчас запишу этот звучок. Сейчас я заведу, вылезу. Потом, когда прогреется, еще раз вылезу. Так. Давайте заводить. Почему он не пищит? Потому что я в замок ремня водительского, не видно, вставил ремень безопасности, вот эту вот штучку. Вот сейчас я стук не слышал, не шатун, но это не шатун точно, потому что он сейчас будет шатун застучать. И вот не слышно ничего из стрекотания форсунок. Звука этого мы не слышим, опять же, нету этого звука. Воняет выхлопными газами. Давайте ждать, когда нагреется. По мере прогрева звук, соответственно, начал, его слышно. Я сейчас накрою форсунки. Не знаю, у кого музыкальный слух. Вот я слышу. Из форсунки мы исключили, это какой-то моторный звук. Если газануть, звук не прогрессирует. Вот он. И звук исходит именно вот где-то вот отсюда. То есть я полазил там. Этого звука вообще не слышно в машине почти. Не прислушиваюсь, но он сверху. Здесь то же самое совершенно. То есть здесь этот звук не слышен, он идет сверху. Вот я опять накрыл. Все форсунки не слышно. И вот что это? Не то не отрегулированный клапан, потому что звук сейчас уже не слышно. Но я думаю, если он нагреется, до рабочей температуры опять появится. Что это? Клапан не отрегулированный или постель там? Мотор у нас сейчас уже прогрелся, поэтому... И сейчас мы пойдем слушать мотор 92 градуса. Вот как раз рабочая температура. Все, мотор полностью прогрелся. Его отчетливо слышно. Вот отсюда. Вот где-то вот из этой области. Снизу его нет. И как оно стучало, когда шатун стукнул, блин. Стук был совсем другой совершенно. Ну что ж. Ну вот, надеюсь, ничего страшного. Так, опять у нас при свете софитов мы сегодня снимаем, которые светят нам в глаза. Вот. Что это? Клапан. Ну точно это не шатун, точно это не поршневая группа, это не снизу, это даже не маунт, это идет сверху звучок. Такой не очень хороший звучок, конечно. Но он позавчера он был громче, и он четче слышен был на горячий мотор. Сейчас, провернули эту постель, этот звук был раньше, я просто не придавал ему значения, тут что-то обратил на него внимание.
Не знаю, на других видео, которые я снимал, где присутствует запуск мотора и прогрев, этого звука я не нашел. Единственное, что он, может быть, на видео не отображается, я как раз вот специально на этом видео тоже послушаю, будет ли стучок. Если нет, ну что, если он не будет прогрессировать, ну как говорят, не мешай машине ездить, забей и езди все. И так, если оно не будет прогрессировать, да хер с ним. Будет прогрессировать, вот, полезу в клапанный механизм, регулировать, перерегулировать клапана. Ну или как-то так, в общем. Посмотрим, ребят. Головка блока-то у меня есть. Точнее, не головка, а клапан. Механизм, головка блока-то, понятно, у нас от DC5, от Integra головка. Поэтому особо там головку не поменяешь. А вот клапанный механизм, там один в один, все ПНА, там вот эти вот направляющие, вот эти вот, как они называются, постели, распред валов, и все идут по индексу ПНА. Это на ПРБ голове, на РББ голове, в общем, на всех этих головах, короче, идет это вот ПНА, вот эта вот вся сборка. Это у меня есть, в принципе, еще я перекину от мотора, который до этого стоял. Мотор я разобрал, так его не восстановить, я так думаю. Я все никак коленвал не начну искать, но я думаю, что эта история будет 1020, плюс там работа мотора 1000 там тоже в 20. Плюс его продавать только если там за полтос, ну, потому что он стуканувший, хоть и установленный, ну, извините, ну, не. Я не умею продавать так, что, а вот я продаю мотор, забирайте там за 75, да, и все, и не буду. Нет, я так не смогу. Я обязательно расскажу, что он стукнувший и установленный. Я так понял, что что-то с постелькой распредвала, который находится в конце мотора в районе 4-го цилиндра. Потому что, если прислушиваться, то стучит почти по всей длине башки. Где-то начиная от щупа и заканчивая торцом мотора, где 4-й цилиндр. Вот. Посмотрим. Я крышки сниму на даче, когда буду как раз ТО делать, когда буду задние поршни менять на задних суппортах на тормозных, и заодно я влезу туда, сниму постельки, посмотрю, что там вообще, какое состояние, если плачевно менять, если нет, да и болт на него, блин, ее просто, и пусть стучит дальше, там, за зиму откатаем как-нибудь. День второй. Я ничего не понимаю. Вот мы сейчас в тройку с женой съездили, вернулись, нету больше этого звука. Все, мотор щебечет, как птица. Я не понимаю, что это было. Но это металл все-таки. Intermittent failure бывает только в электрике. Все равно, во всяком случае, башку скинем, да посмотрим. День второй. Я теперь вообще ничего не понимаю. То есть съездили с женой, как я сказал, когда мотор осматривал в тройку. Это от стоянки до тройки и обратно, это где-то 10 километров. Ну, может, даже больше, может, 20, я не знаю. Ну, в общем, прокатились, все, приехал на стоянку, звук пропал. То есть там есть какое-то еще такое постукивание, но я на другое дело списываю. Там есть у меня подозрение еще, там он еще с самого момента замены мотора, мы еще в Можайск приехали, там звук был со стороны выхлопа, бум-бум-бум-бум-бум-бум, тоже вот так периодически. Я не совсем понимаю, что это, но он не прогрессирует. И вот он, собственно говоря, и есть. У меня есть предположение, что это, ну, ладно, это, в общем, все равно я полезу в мотор в субботу или в воскресенье, не знаю, когда там. Обязательно я туда влезу, обязательно я посмотрю, в чем там, собственно говоря, может быть причина вот этого всего безобразия. Я не знаю. Посмотрим. Может, опять звук появится, может, нет. Пока вот такие вот у нас дела, товарищ призывник. Я не могу смотреть в объектив, потому что слепит софит, который в айфоне. В общем, такие вот дела. Ждите это видео. Будем монтировать и выкладывать. Всем пока.